Если это еще одна, значит, есть какие-то причины на это. Давай разбираться. У меня они тоже были. Ну, давайте начнем с того, что не все мужики козлы. В нашей постсоветской парадигме все мужики козлы. И мы с этой мыслью весело шагаем по жизни, и нам попадаются одни козлы. Первое, что надо сделать, я считаю, что сделала я, чтобы найти нормального мужа, нормального мужчину, поверить, что они существуют. Это как, знаете, визуализация мечты. Его надо представить, какой он. Знаете, такими крупными мазками, не обязательно прям там блондин, голубоглазый, там шрам на щеке, вот это вот все, не обязательно. Но более-менее иметь представление, какой он должен быть. Вот вы идете с ним за ручку по какому-то красивому городу, заходите в ресторан, вы что-то кушаете, он платит. Ну, вот такое вот эпизоды из жизни. Это называется визуализация мечты. Это очень вообще полезная штука. Это вот я вам точно говорю. И когда вы поверите, что они существуют, вы будете видеть уже на горизонте. Это как купить какую-нибудь машину, и потом везде ее видеть. Это вот из этого. А потом очень частое явление, особенно вот, да, у постсоветских женщин, это мы считаем, что мы должны, знаете, любовь заслужить. Вот. Что не бывает, безусловно, любви, она только условная. Это тоже идет от наших родителей, от пап в основном, что мы должны что-то сделать хорошее, чтобы нас любили. Нет. Нет. Мы не должны ничего делать. Это вот из серии, знаете, работа над отношениями. Мне это вообще просто из этого угораю. Нету никакой работы над отношениями. Нету. Работа над отношениями – это когда вы выбираете себе какого-то полудурка и пытаетесь из него сделать нормального человека. Или вы, наоборот, выбираете себе что-то такое необыкновенное и ломаете себя и подстраиваете себя под его какие-то ожидания. И то это херня. Это так не работает. Это, понимаете, отношения – это не мука. А мы почему-то привыкли страдать, вот это вот все подстраивать, работать над отношениями, подстраиваться. Нет. Задача ваша найти того самого, который вас будет любить и обожать, такую, какая вы есть. И вы его, соответственно, терпеть и принимать со всеми его недостатками. Это моя позиция четкая. Она у меня сработала, я уверена, сработает у вас тоже. Следующее наше убеждение женское, да, что мы недостаточно красивые там, для какого-то успешного, там, богатого, прекрасного красавца. Вот я вас хочу в этом разубедить. Если вы вспомните свою жизнь, то вот 100% вы вспомните пару человек, у меня были такие пару человек в жизни, это даже можно в детском саду, был какой-то мальчик, который вас обожал, который бегал за вами, у меня такой был, господи, он мне проходу не давал. Потом в школе был какой-то такой чахленький, дохленький, там, я не знаю, отличник, который вам давал списывать, который там просто что-то вам помогал, или просто на вас смотрел. Было такое, у всех было. Потом в институте какой-то тоже паренек там тихенько с вами сидел, смешил вас. Но мы в подростковом возрасте, мы же таких не воспринимаем. Нам же нужно мачо с ранчо, нам же нужно вот эти вот с плакатов, вот эти вот певцы, вот это вот кумиры. И мы таких не видим. А это они. Мужчина просто, он же не должен быть там красавцем, писаным, да? И они такие есть. И у каждой женщины, и потом в зрелом возрасте у меня, я помню, я сидела в офисе, и приходил к нам парень на меня смотреть. А я же не знаю, что я там какая-то там, для него красавица, да, писаная. Я очень смущалась, я очень стеснялась, я не поняла вообще, что он на меня смотрит, что он от меня хочет. А потом мне подружка, которая его знала, сказала, что, ты знаешь, он сказал, что он никого краше в жизни не видел. То есть и такие бывают. Я-то не красавица, но ему я оказалась красавицей. И если посчитать вот таких мужиков, парней, мальчиков, которые были в течение нашей жизни, 5, да, 4-5, они были такие. Просто мы на них не обращали внимания. А сколько мы знали за всю нашу жизнь мужчин? 100-200. То есть это какой-то процент уже есть. И когда вас видит большее количество мужчин,
то у вас есть выбор среди большего количества вот таких вот, для которых вы — это какая-то небесная красота. Понимаете? Это вот запомните, что есть мужчины, это я вообще к чему, да? Есть мужчины, для которых вы писаная красота, для которых вы вот то, о чем он мечтал. Он может быть женатым, у него могут быть дети, да? И он может это как-то и не осознавать, пока он вас не увидит. Но такие мужчины есть. И вот с этой мыслью вы должны жить и понимать, что вы его найдете. Если вы искать, вы его найдете. Потом еще один момент, который и меня подбрасывает, это когда у женщины, у девушки какое-то, знаете, ожидание, что он мне должен, как земля колхозу, ну, завышенное ожидание, вот так давайте это назовем. Он должен зарабатывать, да, там, возить в ресторан. Это, конечно, все прекрасно, когда вам 20. Когда вам, как мне, за 40, то когда ты поживешь, я пожила 20 лет с абьюзером, я вам скажу точно, в моем возрасте вот это вот все красота, богатство, там, я не знаю, это такая мелочь. Для меня вот самое главное сейчас, чтобы мужчина был добрый. И я себе, когда я поняла уже, что я не хочу жить с первым мужем больше, что я хочу что-то менять, я начала мечтать о добром мужчине. Вот у меня просто было: Господи, помоги мне встретить доброго, прекрасного человека, доброго, чтобы меня любил. Вот я такого нашла. Потому что вот все остальное тоже богатство. Но это наживное. Можно разбогатеть за год. Можно? Ну, можно. Там ходить, научить его дарить вам подарки, в принципе, тоже можно, если человек не жадный. Но вот чтобы он был добрый, это вы не научите и не объясните. И это должно быть, знаете, заводские установки у мужчины. Он должен быть просто добрый. Он не должен орать, он не должен быть истеричкой. Это слабость. Поэтому, если хотите замуж, то вот эти вот свои ожидания надо, мне кажется... Ну вот я поубавила, я нашла и как бы не жалуюсь. Потому что чем выше ваши требования, тем уже круг. Следующий пункт. Почему вы можете быть одним? Потому что вы привязываетесь, и у вас вот это вот, опять же, ожидание, оно высосано из пальца, я бы сказала. Допустим, мужчина, они, конечно, знают, что мы любим ушами, да, и они нам вешают эту лапшу, особенно по интернету, когда вы там на сайте знакомств. Они вам навешают всякой херни. Но надо смотреть на действия. Очень часто женщина, впечатляясь словами, она уже не видит действия, ну, вообще ничего не видит. И это печально просто капец. Я помню, у нас в стране, я из Беларуси, у нас был такой случай, который меня просто потряс. Я уже встречалась со своим шведом. Я вышла замуж за шведа, кстати. И живу в Швеции. И, значит, по телевизору нам рассказали, по новостям, там, по криминальным, что женщина из Бреста так вот переписывалась с мужчиной, с голландцем. Что-то много месяцев. Ну, вот что-то там чуть ли не год или 2. То есть меня впечатлило, что очень долго. Но не встречались. А она была пенсионного возраста, 55 или 60 лет, что-то такое. И он, значит, к ней уже ехал. В порыве любви, естественно, это все, значит, онлайн-любовь, вот это на расстоянии. Он к ней ехал. И тут он мне пишет с границы, что: дорогая, так и так, меня арестовали, меня посадят, мне нужны деньги, мне нужно $60 тысяч, чтобы меня отпустили. Эта бедная женщина продает квартиру и перечисляет ему. Ну, естественно, его сдувает с горизонта навсегда. Все. Меня это так вот... Девочки, надо смотреть, что они делают. Надо... Ну, лапша – это очень хорошо, но действия, понимаете, действия. И не надо быть такими доверчивыми, потому что я понимаю, что многие, скорее всего, вот так вот пообламывались на таких гондонах. Как бы, у меня, кстати, муж удивляется, почему у нас гондон – это обзывание. Так смешно. Мужчина должен показывать. И нормальный мужчина, кстати, никогда не попросит у вас денег. Ну, это я потом на будущее расскажу. Никогда. Поэтому это такие звоночки, которые надо слышать. Не быть в шорах и только слышать его слова и уже представлять, какие у вас там будут дети. Ну, девочки, мы взрослые. Кстати, это я для взрослых девочек, потому что в 20 лет, наверное, это не понять. А уже после 30 к 40 уже это прекрасно понимаю. Что сказал,
Сделал, не сделал, гондон, иди нахер. Как-то так. То есть не впечатляйтесь сразу. Потом, вы знаете, еще что обычно отталкивает женщину, ну, которая немножечко не понимает, как это работает. Нормальный мужчина, а мы с вами ищем, ну, я нашла, вы ищете, нормальных мужчин. Умного, нормального, доброго, да, не дебилоида там, не психопата, не дурака, ничего такого, нормального, да. Так вот, нормальный мужик, он скучный, он не будет вам трепать нервы, он спокойный, он стабильный, он предсказуемый. И вообще счастье, вот счастье, это скучно. Это скучно. Это ты сидишь дома, у тебя все хорошо, тебе никто не трепет нервы, с мужем все понятно, где он, что он. Все тихо, спокойно и даже вот скучно. Счастье – это скучно. Если вы готовы к этому, то, конечно, welcome. Если нет, если вам нравится вот это вот мордобой, там примирительный секс, вот эти все дела. Если кто смотрит такого психолога Сатия, да, он сказал прекрасную вещь. Если вам нравится ссориться, чтобы потом у вас был примирительный секс, то это приведет к тому, что у мужика когда-нибудь без того, чтобы дать вам в рыло, не встанет. Ну, как бы, хотите идти туда, идите. Ваше дело. Но это скучно, это скучно. И причем нормальный мужик, он настолько спокойный, что это даже можно принять за безразличие. Нет. Он просто самодостаточный. И если там вы поругались и послали его, ну бывает такое, да, послали его там 3 буквы, он туда пойдет. Он не будет ломиться вам в двери, там, выяснять с вами отношения. Скорее всего, не будет. Потому что вот, выяснение отношений – это уже абьюзерская черта. Я это не поощряю, нам это не надо. В постсоветском пространстве мы вот любим эти вот истерики, какая-то, знаете, интрига, взбудоражить. Нет, этого нет в нормальных мужиках. Многих останавливает то, что они не знают язык. Девочки, это вообще не проблема. Поначалу вы будете переписываться. Что такое переписываться? От вас мгновенной реакции никто не требует. Google переводчик, перевели. Если вы учили в школе английский, то я вас уверяю, за пару месяцев общения на бытовые темы все у вас будет нормально. Это вообще не надо бояться. Вставили в Google, в переводчик, перевели, посмотрели, как бы это перевели вы, а правильно ли вы это сделали. А потом, как я делала, мне хотелось своему, ну, на тот момент еще не мужу, рассказывать что-то, да, там, что было за день, да. И я это прокручивала, эту речь заранее в голове, как я ему это скажу на английском. Естественно, если я какие-то слова не знала, я их переводила, выписывала, вот это вот все. Так его учила я нормально, и мы с ним общаемся до сих пор на английском, а не на шведском. Очень зря, кстати. Ну, что делать? Дальше вы боитесь, я думаю, как многие, выкладывать фотографии свои на сайте знакомств. Но вы должны понимать, что мужчина любит глазами. Ему надо сначала увидеть. Да? Там не надо, естественно, по полуголой какой-то стриптиз, но чтобы он имел представление о вашей фигуре, ну, это надо. Это отбор. Вы должны показать себя так, чтобы он увидел, и ему это понравилось. Ваше лицо, ваша фигура. Чего тут страшного? Ничего тут страшного нету. Это называется выйти на рынок отношений. Но если вы ищете мужика, ну, это надо сделать. Ничего такого постыдного нету, я считаю. Скорее всего, если вы одна еще, то вы сильная. Сильная, независимая, вот эти вот все дела, все сама, и коня на скакой, вот это вот все. Это все прекрасно. Это прекрасно. Но это транслировать на сайтах знакомств не надо. Что вы, это крючок для, как они называются, для альфонсов, для абьюзеров, ну, для говна. Так вот я скажу. Поэтому, если вы хотите искать, то вот вы, да, вот какая вы есть, звезда, все. Квартира съемная, машины нет. Если есть, то там папина-мамина, все что угодно. То есть выпячивать вот это вот, что я вообще такая крутая, я все могу. Мужчины же таких тоже боятся. Ему же надо слабенькое и хрупкое, чтобы о ней заботиться. В этом же прикол мужчин. Они хотят заботиться. А когда у вас яйца, скрывайте бы эти яйца. У вас, если вы еще одна, у вас, скорее всего, такой настрой, что все мужики хотят только одно. Да.
Ну да, а как? По-другому никак. Они хотят только одно. Но, и поэтому они находят вас по фотографиям через это, через либидо, через сексуальные какие-то вожделения, да? Но мужчина понимает, что это 5 минут в день, а все остальное это жизнь. Если мы ищем нормального мужика, он это прекрасно понимает. И это начало, конечно, для любого мужчины увидеть сексуальную женщину, это для него начало вообще на нее обратить внимание. Но потом, когда он начинает с вами общаться и понимает, кто вы, что вы, какой вы человек, что вы там его понимаете, что вы принимаете его точку зрения, это совсем другая история. Но это дает общение. Общением вы выясняете вот эти моменты, что вам важно, что вам не важно, какой человек, на что вы можете закрыть глаза, что вам принципиально. Вот мне было принципиально, чтобы человек не пил. Потому что я с первым, вот, хватит. И оказалось, что швед вообще не проблема. Он говорит, я не пью, говорит. Также мне непонятны, знаете, женщины, которые, я считаю, это неправильно, которые, я хочу серьезных отношений. И она везде транслирует, что я хочу серьезных отношений. Во-первых, мужчина, которому вы понравитесь, он может быть в браке. Да. Ну, у меня мужчина был, ну, не то что в браке, а сожительствовал. Тут это как бы брак, но не официальный, не зарегистрированный. 19 лет. У меня швед жил с женщиной, у него было 2 детей. Кто-то скажет, на несчастье счастье не построишь? Построишь. И все рядом, от которых мы ушли, они тоже все очень счастливы. Поэтому нет. То есть демонстрировать, что вам нужны мужчина только с серьезными намерениями, вы отталкиваете очень большой процент мужчин. Потому что мужчина иногда приходит на сайт знакомств пообщаться. Вот у него лежит там какая-нибудь там жена, которая ему не нравится уже, да, с которой ему неинтересно, или с которой там они выросли и выросли в разные стороны. Ему охота пообщаться. Он не будет писать женщине, которая «мне только серьезные отношения». Он не будет. Ему охота какого-то веселья, какой-то легкости, просто пообщаться. А потом уже, когда он понимает, что вы гораздо лучше, чем то, что там лежит, он уже делает какие-то выводы, принимает какие-то решения. И потом наступают действия. Поэтому я считаю, что вообще не надо транслировать, что вам что-то серьезное. Вам поржать надо. Все. Вам легкости, общения, попрактиковать язык, все что угодно. Ну вот это вот, я хочу замуж, бери меня замуж, и вообще доказывай, что ты меня возьмешь замуж. На начальном этапе это делать вообще не надо. Это отпугнет, я вам говорю, половину нормальных мужиков. Потому что в целом, вот смотрите, кто сидит на сайте знакомств уже одинокий? Да, вот такое. Кто-то от него ушел. Или он, ну, мужик сам не уйдет вообще, да? То есть от него кто-то ушел. Если от него кто-то ушел, ну, такой себе мужик, правильно? А если он в отношениях, но это все скрипит, там ради детей, вот это все, там на соплях держится, а тут появляетесь вы, и у человека открываются глаза вообще. Это другая история. Поэтому легче к этому надо относиться. Я считаю, бояться ничего не надо. Уберите вот эти вот свои убеждения. Может, еще у вас какие-то есть убеждения, напишите, я вам их развею, потому что, ну, ничего страшного в этом нет вообще. И я просто, знаете, очень желаю и хочу, чтобы как можно больше женщин нашли себе вот этих вот половинок нормальных, что можно жить в счастье, в скуке вот в этой вот, понимаете? Ну это нормально. Это нормальная, счастливая, даже бы сказала, шведская, ну не шведская жизнь, когда все понятно, все нормально, все спокойно, поиграем в карты, посмотрим кино, в настолки и класс. Вот я хочу, чтобы у многих женщин, кто живет с таким говном, или кто один, я хочу, чтобы у них вот такое было. Так что пишите, если у вас какие-то есть предрассудки, что-то вас останавливает. Попробуем это разжевать, изменить, и будет все хорошо. Спасибо, что слушали меня. Пока-пока.